Вот наша речка Боровая. А тут, возможно, рыбное место за кустами. Глубокое. Русло, сильное течение, оттуда не стоят. Рыба очень пугливая и осторожная. Так что не всегда удается ее поймать. Вот тут где-то он под водой. А вон он ходит. Вон он плавает. Вот это мои друзья. Единственную рыбу, которую я научился ловить на Боровой. Ну, в принципе, кроме еще пескарей, больше тут и нету. Иногда карасики залетают, заплывают, точнее. Ну, это если где-нибудь там вверху прорывают ставки рыбоводческие. Поймал маленькое, но тем не менее пойманное на Боровой. Неглубокая речечка. Наша любимая на даче. Голавлик. Опять выскочил. Вот и тут. На этой ямке. Уже конец сентября. На перетяжку.